Отчитываюсь за выполнение домашнего задания пятого дня тренинга Андрея Парабелома и Александра Белоновского. Личная власть 2. Повелитель денег. Значит, субботу провел в полном соответствии все, как было задано. Отключил все телефоны. В общем, и выполнял хвосты по домашним заданиям. Холостую удалось выполнить, на телефоны, соответственно, так как были отключены, ничего никто не отвечал. То есть я не отвечал. Значит. по воскресенью, в общем, где-то часов до трех все шло по, по плану, но потом вызвали на работу и выполнение задания, соответственно, сорвалось. Ну вот, собственно, так. А в конце дня все-таки анализ провел. Я понял, что надо что-то менять, но вот не определился пока, в чем именно нужно менять. Но буду искать. Спасибо за внимание. Извините. Спасибо.